Уйгуры Монгольской империи. Юаньши. Хроники династии Юань. Том 143. Жизнеописание 30. Уйгур Сюань Шихая, академик Монгольской империи, классик древней китайской литературы. Сюань Шихая, уйгур. Сведения о его семье и происхождении приведены в жизнеописании его деда, Алихая. Его отец, Чугоу князь Чжунху Игун, имел имя Гань Чжигэ, поэтому Сюань Шихая взял фамилию Гань, а также взял псевдоним Суань Чжай. Его мать госпожа Лянь ночью увидела во сне божественного человека, который дал ей большую звезду и велел проглотить. Вскоре она родила. Когда ребенок родился, его облик был прекрасен и необычен. В 12-13 лет физическая сила его была необычайна. Он приказывал силачам гнать 3 строптивых коней галопом, а сам, держа копье, стоял в ожидании, и когда кони поравнялись, запрыгивал на них, перескакивая через 2 на 3, вращал копье, рождая порывы ветра, что зрители разбегались в страхе, натягивая тугой лук, поражал дичь, преследовал свирепых зверей, взлетал на крутые склоны и спускался с них, словно пущенная стрела. Все военачальники преклонялись перед его ловкостью и проворством. Немного повзрослев, он круто переменился и стал читать книги, схватывая 5 строк в мгновение ока. Излагая мысли в письменной форме, он не следовал установившимся штампам, а его идеи всегда оказывались неожиданными. Вначале он унаследовал должность отца и стал Даругачи главой 10-тысячного округа в Хубэй. В Юньчжоу он управлял войсками чрезвычайно сурово и строго. Воины были в образцовом порядке. В короткие моменты досуга он разливал вино и распевал элегантные песни. Его помыслы были свободны и удовлетворены. Он не был скован условностями. Однажды он позвал своего младшего брата Худухая и сказал ему: «Я от рождения чужд стремлению к чиновничьей карьере. Однако, не смея не унаследовать титул деда и отца, я уже несколько лет занимаю этот пост. Я желаю уступить его тебе. Прошу, не отказывайся». Сказав это, он снял с себя и вручил брату золотую тигровую печать. Он отправился на север и стал учиться у Яосуя, авторитетного ученого и писателя эпохи. Яосуй был поражен его оточенной и методичной классической прозе, страстными и проникновенными стихами, и древних народных песен. А Юрбарибада, будучи еще наследником престола, услышав, что Сюаньши уступил свой титул младшему брату, сказал придворным: «Разве среди сыновей и младших братьев, сановников и военачальников бывают такие достойные?» Вскоре он был выбран элитным писателем-чтецом при резиденции Шэдэбала Инцзуна, когда тот еще не вступил на престол. Вошел в охрану императорского дворца. Когда Аюрбарибада Жэнь Цзун вступил на престол, Сюаньши подал доклад с изложением 6 дел. Во-первых, отозвать войска с границ и развивать гражданские добродетели. Во-вторых, наставлять наследника престола, дабы утвердить основу государства. В-третьих, учредить должности советников для помощи мудрой добродетели государя. В-четвертых, определить родовые имена для ознаменования заслуг знати. В-пятых, установить нормы одежды для изменения нравов и обычаев. В-шестых, выдвигать достойных талантов для восстановления Великого Пути. Доклад содержал в общей сложности более 10 тысяч слов. Но ответа не последовало. Он был назначен академиком Ханьлинь, чиновником срединной степени служения добродетели. Участвовал в составлении указов, в составлении и редактировании государственной истории. Во время обсуждения вопросов государственных экзаменов он внес много предложений, но вдруг со вздохом произнес: «Отказываться от высоких постов и занимать низкие – вот что почитали мудрецы древности. Нынешнее избрание в Ханьлинь, почетно ли оно более, чем та военная должность, которую я уступил? Станут ли люди судить и помнить меня потом?» Тогда, сославшись на болезнь, он уволился и вернулся в Цзинань, где продавал снадобья на рынке в Цзиньтане. Скрывая свое имя и сменив одежду так, что никто не мог его узнать, однажды, проходя мимо озера Ляншиньба, он увидел, как старый рыбак плел одеяло из камышового пуха и захотел обменять его на шелк. Рыбак, заподозрив неладное, сначала сказал: «Если вы, государь, хотите мое одеяло, то сочините стихи». Сюаньши тут же взял кисть и немедленно сочинил стихи. В итоге забрал одеяло и ушел. Среди людей шумно распространились стихи об одеяле из камышового пуха. Многое подобное этому было в его скрытной жизни и насмешливом отношении к миру. В поздние годы его сочинения с каждым днем становились глубже. Стихи же стали простыми и умиротворенными. Что касается каллиграфии в стилях Цяошу или Шу, то он, переняв сильные стороны древних мастеров и преобразив их,
создал собственный стиль. Куда бы он ни приходил Шидафу, интеллектуальная элита следовали за ним словно облака. И, получая от него хоть короткое письмо, ценили его как огромную нефритовую драгоценность. Он смотрел на жизнь и смерть как на смену дня и ночи, совершенно не заботясь о них. Он был безмятежен, словно желая покинуть мир и пребывать в одиночестве. Скончался в первый год эры Тайзин, в 8-й день 5-го месяца, 8 июня 1324 года в возрасте 39 лет. Ему были пожалованы посмертные звания. Цзисянь Сюэши, академик собрания мудрецов. Джун Фэндафу, служение добродетели. Ху Цэзюнь, военный защитник. Посмертно пожалован титул Цэзюньгун, герцог Цэзиньчжа. Посмертное имя Вэнь Цэзин. Имеется несколько томов собрания сочинений, один том прямого разъяснения Сяо Цэзина, канона сыновней почтительности. До сих пор находится в обращении в мире. У него было два сына. Аслан Хая, Даругачи в области Цэйличжоу, и младший Басан Хая. Одна внучка, обладавшая знаниями и умением писать стихи, вышла замуж за Дуань Цаня, начальника области Хуайцэйну.